Всем привет, меня зовут Андрей, вы на канале Industrial Tool. Сегодня будет необычное видео, мы разберем не электроинструмент, а бытовой. У меня есть вот такой пылесос от компании Dream. Это робот-пылесос, у него возникла проблема. Он начал постоянно, катается и говорит, проблема какая-то с лазером. Что-то там лазер проверьте или протрите. Отсюда, конечно, можно его палочкой ватной там протереть, но далеко очень. Но мне что-то кажется, там другая проблема. Дело в том, что, кто не знает, у меня дома много котиков, от них очень много шерсти. Помимо того, что я в частном доме живу, они половину, большая часть выходят на улицу постоянно. То есть с собой они приносят очень много пыли, грязи. И пылесос работает по несколько раз в день, без перерыва. Если посмотреть, щетка уже вся, я новую заказал, она уже вот порванная вся. И я думаю, там какая-то шерсть, куда-то что-то намотала, нужно, разбирать, смотреть. Он еще, в принципе, на гарантии, но с ним еще был такой момент. Однажды я забыл ко мне зашел кот, который уличный, не домашний совсем, дикий кот. Я его забыл на ночь выпустить на улицу. Ночью просыпаюсь от дикого вопля, выхожу, а этот товарищ сидит на пылесосе и сыт на него. Я подумал, ну все, пылесосу капец. Ну как, открыл сверху, что смог, вытер. Пылесос, в принципе, после этого отработал больше полугода, наверное. Без проблем. Но, как вы знаете, если там внутри что-то есть, то никакой гарантии речи быть и не может. Да и вообще, ребят, гарантия это... Для чего гарантия сделана? Запомните это раз и навсегда. Это не когда вы поработали год там инструментом, принесли его в ремонт, сломали и принесли в ремонт, и требуете от инструмента. Гарантия это когда вы купили, там неделю максимум поработали и сразу что-то перестало работать. Или из коробки достали, а оно уже не работает. То это гарантия. Отнесли, вам либо новое выдали, либо отремонтировали, там какой-то узел заменили, выключатель, такое. Но если вы сами испортили оборудование, о какой гарантии может идти речь? Ладно, меньше слов, больше дел, погнали разбирать.
Алиса, включи пылесос. Начать уборку.
Ну что, ребята, вот мы и посмотрели, как это все внутри выглядит. Я реально кайфанул от данной сборки. Вообще, как вы знаете, мне нравится разбирать, собирать что-то. Мне еще с детства передачи, которые шли по Discovery, как это работает, была передача. Это, наверное, были самые любимые мои передачи. Отсюда у меня такая тяга к таким вещам. Как мы увидели, сделано все просто, и, я не знаю, подогнано идеально. Китайцы просто молодцы. Более того, я не знаю, почему Makita вот до такой простой штуки не додумалась, хотя у них есть воздуходувка, тоже просто нереально крутая вещь. Ты разобрал, там небольшая пыль, вот так прошелся, все чистенько. Не нужны никакие там компрессоры, продувать что-то, он пропылесосил щеточкой. Просто отлично. Напишите в комментариях, понравилось ли вам данное видео. Продолжать разбирать что-то бытовое, не электроинструмент. Может, у меня что-то еще появится. В одних из следующих видео я, наверное, вот эту штуку разберу, покажу, как что там сделано. Подписывайтесь, короче, на мой канал, ставьте лайки. Всем пока. Вы просили показать эксперта по пылесосным делам. Вот он. Съемка. Ну, все.